Українська морська партія об'єднує не лише представників професій пов'язаних з морем, але й досвідчених фахівців різних галузей. Відродження вітчизняного судноплавства і суднобудування, прийняття законів, які дозволять Україні зайняти гідне місце серед морських держав. Це головні завдання, які ставлять перед собою партійці. Сьогодні наша країна переживає складні часи і стрімлені стабілізувати ситуацію в Україні і пришні Одеському регіоні. Привести ее к положительной динамике Украинская морская партия Сергея Кивалова предлагает все силы. Задачи, которые мы ставим перед собой, как всегда, однозначно. Мы должны сделать все для реализации морского потенциала нашей страны, возродить украинское судостроение, обеспечить Украине достойное место среди морских держав мира. Створення в Одесі національної колегії, яка б відповідала за морську галузь та перенесення із Києва департаменту, що опікується розвитком морегосподарського комплексу, це головні програмні цілі, які ставить перед собою Українська морська партія. Їх озвучили на з'їзді обласної організації політсили, в якому взяв участь актив з 26 районів та 6 міст Одеської області. Головував на з'їзді партії її лідер, народний депутат України Сергій Ківалов. Обговорювали, як завше, і найгостріші проблеми сьогодення. першу чергу будем заниматься и жилищно-коммунальным хозяйством, и развитием городов, и развитием регионов, и развитием районов, но потому что здесь целый комплекс. Но мы посмотрели, что Украина это морское государство, Украина это, это та страна, которая так географически расположена, что можно сегодня все делать для того, чтобы развивать. І судостроєнням нашому державі. Українська морська партія Сергія Ківалова набирає політичну вагу і завойовує довіру громадян. Свідченням тому переповнена зала, де пройшов з'їзд обласного осередку партії. До керівництва Української морської партії Сергія Ківалова увійшов екс-заступник голови Одеської облдержадміністрації Валерій Матковський. Його обрано керівником облорганізації партії. Наша обласна організація Української морської партії отримала новий імпульс. Мы сегодня избрали политисполком, и очень важно, что избрали председателя областной организации Украинской морской партии Валерия Матковского. В зале единогласно его поддержали, его знают как общественного деятеля, как человек, который хорошо знает, что из себя представляется море и морехозяйственный комплекс. Шано тім займалася крім організаційних питань, затвердження складу президії та керівника партійної облорганізації обговорювали і програму партії. Головне місце в ній займає теза про те, що Україна це дійсно морська держава. Говорят, что смысл Нового года в том, чтобы получить еще один шанс. Шанс сделать лучше, сделать больше, дать больше, сильнее любить. Именно с такими намерениями и проходит по 139-му округу программа народного депутата Украины Александра Пресмана. В новогоднее время так легко дарить людям улыбки. Уже традиционно в канун зимних праздников в поселке городского типа Фрунзовка совместными усилиями народного депутата и районных властей устраивается широкая ярмарка. У Фрунзівці традиційний ярмарок перед Новорічний, до Дня Святого Миколая, до всіх святих і для людей, який проводиться традиційно вже декілька років, де більше п'яти років. Тут два завдання: перше це виставити товар з допомогою сільгосвиробників, з допомогою наших гостей з Одеси, яких привіз Олександр Семенович Пресман. торговые точки, здешевити товар, дати можливість людям хоч трошки змягчити удари економічних негаразів останніх часів. Друга частина – люба ярмарка – це є свято. И правда, во Фрунзовке праздники проходят с размахом. Каждый продавец, который привез на ярмарку свой товар, выставил минимальную цену. Музыка, песни, веселье, игры собрали в этом году большое количество людей. Хочу всех вас искренне от всего сердца поздравить с наступающими новогодними праздниками. С Днем Святого Николая, Новым Годом, Рождеством Христовым. Сегодня традиционная пятая ярмарка. И я очень хотел бы, чтобы эту традицию мы продолжали долгие годы. Мы вместе с вами, с молодым подрастающим поколением, маленьким пружевчат. Хочу вам всем в первую очередь пожелать мира, это самое главное, что сегодня-сегодня, наверное, волнует каждого из нас, родителей, дедушек и бабушек, наших жен и сестер, самое главное, наших матерей, мира и добра каждому дому. Как пожелал Александр Семенович счастье деткам-фрунзовчанам, так вот такие гуляния и дарят детям радость и счастье. О них заботятся, им дарят сказку в светлые зимние праздники. А программа «Каникулы с прессманом» шагает по 139-му округу, принося детям новые радостные впечатления. Ездили на каникулы с пресмен? Да, наша школа ездила. Ездила, а где были? В Одессе на цих каруселях каталась. Она на ну, вот, вот, Новый попасть в Одессу? Конечно. А что Я хотела бы увидеть? Артистов как Каждый год накануне праздников в спортивной школе Фрунзовки проходят соревнования по вольной борьбе. Александр Пресман является спонсором и желанным гостем, так как всячески поддерживает начинание фрунзовчан, а тем более в спорте. Мы сегодня проводим турнир под патронатом народного депутата Украины Александра Семеновича Пресмана. Он для нас уже видно, людина, І це практично на Святого Ніколая У нас традиційний практичний турнір. Робимо відкриту першість нашої школи. Тим більше, у нас дата така, що 25-річчя нашої школи. Директор спортивной школы, воспитанники и родители обратились к Александру Семеновичу с просьбой купить им борцовский ковер. Потому что идея создать клуб была, а для тренировок места не было. А сейчас, постоянно наблюдая за успехами спортсменов, Александр Семенович и дальше поддерживает их во всех начинаниях. У нас тут вон, участников очень много. Приехали гости из соседних районов и... Плюс наші воспитаніки. Ми для дітей хочемо сьогодні дітям зробити свято. Кожен учасник цих змагань буде нагороджений подарунком від святого Миколая. Ну а переможці ви бачите, вам кубки, медалі, грамоти. Благодарні народному депутату і ще юні, но такі талантливі борці. Він робить для нас е, кожен рік все нове, багато Олександру Сіменовичу. Привіт е, і дякую, за те, що він нам зробив такі. Э, фронзовки, такие качели. Ну, нема, что сказать. Спасибо им. Сегодня мы должны вырастить крепкое, здоровое, Молодое поколение. И я, наверное, понимаю, что те пацаны, которые сегодня уже вот такие вот ребята с левой стороны, когда-то были такие, как ребята с правой стороны. То есть поколение за эти 4 года уже выросло. На помощи и поддержке Александра Семеновича уже действительно выросло поколение юных борцов. Поэтому народный депутат пожелал им не последнего борцовского ковра. Неплохо прошел этот турнир по вольной борьбе. Тоже когда-то, по-моему, в декабре месяце Дню Святого Николая я подарил деткам этот ковер Бойко. Мне понравилось, что сегодня за этим ковром следят. Тоже выросло уже поколение борцов на этом ковре. Пожелал всем успеха, пожелал всем победы. Ну и главное, мирного неба на голодной. В новогодние праздники поездки нардепа по 139 округу – это новогодние представления, подарки и море детских улыбок. А кто будет рвать подарок? Резмонт. Мне понравится сегодняшний концерт. Дуже понравится? Да. А что наибольшее? Концерт. Это уже пять лет? Это дядя Саша. Раньше они меня назвали дядя Саша, а теперь Александр Семенович. Видимо, те дети, которые начинали со мной, как бы, так сказать, вместе работать пять лет назад во Фрунзе, в 50 году, наверное, уже они выросли и уже называют меня по имени отчеству. Ну, а в целом, очень приятное впечатление осталось от ярмарки. Ну, вот когда мы начинали ярмарку, вот именно такое количество людей было, несмотря на морозы. Дом культуры во Фронцевке во время новогоднего представления взял под свое крыло 600 деток с 1 по 4 класс. Все они во время концерта получали подарочки от народного депутата и участвовали в спектакле профессиональных аниматоров. Детки с удовольствием рассказали, что им дарил Святой Николай и понравился ли им концерт. Что дарили на Святого Николая? Кошелек и косметику. Мне Тольчик дарил Николайчик И стеклянную книжку и два бананчика. Мне нравится. Мне понравилось, как они гирлянду делали. Он подарки всем дарит. Мне нравится концерт. Дядя Саша с новым такой же праздничный концерт Александр Семенович организовал деткам Великомихайловского района. 500 деток, которые были на шоу зайчиков-аниматоров, получили море позитива. Попрыгали, поиграли во всевозможные новогодние игры, получили подарки. Но самым большим подарком стал генератор, который был очень необходим в Великомихайловской школе. Александр Семенович вручает генератор, чтобы у них всегда было тепло и светло в школе. А дети, которые ходят на всевозможные кружки, Великомихайловский дом культуры сами вышли и передали народному депутату икону святителя Николая. Его сделали в будинку культуры дети. Шановный Олександр Семенович, вітаємо вас здесь святом Святого Миколая. Хай ваши все желания здійсняться. А ты что хочешь Чтобы всегда Олександр Семенович не болел и всегда был счастливый перед всеми. Каждый раз, приезжая к детям, Александр Семенович подчеркивает, что все дети должны быть счастливыми. И в первую очередь, те детки, которые остались без родительской любви и ласки. Новый год – это как раз то время, когда каждый должен подарить таким деткам сказку. Александр Семенович, как завжди, не забывая за этих деток, и 19 грудня, в день Святого Миколая, мне доручено было поехать и приветствовать всех детей. В них карантин, в них хвороба ветря. Тому вони нікуди не можуть вийти. Але ми туди поїхали. Ми привітали солодощами, цукерками, бананами, апельсинами, печивом, мандаринами. Ми подивилися ту виставу, яку вони завжди готують для Олександра Семеновича. Діти чекали цих подарунків. Вони знають, вже, що на День Святого Миколая найкращі подарунки це від Олександра Семеновича. Самі приємні привітання це шле він, тому що він завжди пам'ятає про дітей, любить дітей і завжди каже, що ну, діти це наша радість. Міра, добра, тепла. Благополучия. Мира. Всем нам. С праздником. Дорогие земляки, дорогие деситы. С прекрасным праздником. С новогодними праздниками. С рождественскими праздниками. Ну и оставайтесь с нами и с каналом здоровья. Одним из масштабных мероприятий конца этого года стал финальный конкурс красоты «Южная красавица-2014», который состоялся 14 декабря в концерт-холле развлекательного центра «Сады Победы». 23 участницы боролись за титул «Самой красивой и самой достойной в этом году». Женщина – это есть королева, это есть царица, есть такие стихи. Я женщина, а значит я актриса. Во мне сто лиц, и тысячи ролей. Я женщина, а значит, я царица, возлюбленная всех земных царей. Женщина, она во всех ипостасях, и как мать, и как женщина и как жена, она всегда остается царицей. На сцене все участницы смогли продемонстрировать свою пластичность, умение двигаться и дарить зрителям в зале свою особую энергетику и обаяние. Конкурс красоты «Южная красавица» – это масштабный проект в сфере красоты и модельного бизнеса. В рамках конкурса четыре раза в год выбирают самую красивую девушку юга Украины. Южная красавица – зимний сезон, южная красавица – весенний сезон, южная красавица – летний сезон и южная «Южная красавица. Осенний сезон». По итогам отборочных этапов 14 декабря и состоялся грандиозный финал «Южной красавицы». На мероприятии присутствовали представители политической, культурной и бизнес-элиты города. В этот вечер зрителей порадовало яркое шоу с участием артистов самых разных жанров, подаривших публике море положительных эмоций. Победительницы и участницы конкурса получили ценные подарки и поощрительные призы от многочисленных партнеров и спонсоров, а также билет в мир шоу-бизнеса и фэшн индустрии. Победительницы конкурса южная красавица получают также право представлять Одессу на национальных конкурсах красоты. У нас 23 участницы сегодня. В Одессе много конкурсов, но 23 в этом году ни у кого не было. Что такое? У нас полный зал. У нас отличное шоу было. В эти тяжелые времена мы все-таки сделали это. Провели отличное мероприятие, выбрали красивую победительницу. Наши партнеры, это как обычно наши неизменные партнеры. Туристическая компания Holiday. Это э, Кира Хокс, Это арт-студия «Зачем?», которая девочка, девочка красиво сегодня накрасила, причесала. Это э, студия э, Наталья гладкой и сладкое, гладкое золото. Это также сегодня у нас наша сцена украшена э, студией Glamour Fantasy. Репетиции да. проходили в отелей <свят> Черное Море. Да, э, да. Все нас поддерживали э, стоматологическая клиника «Йордент». поддержку Конитей мы почувствовали. пошила девочкам костюмы. Сегодня было много главных призов. Первый это самое основное это титул Южной Красавицы, корона. А также утешительные подарки это путешествие в Европу от туристической компании «Холиды». Это большой набор косметики от White Mandarin. Это отличный букет от Анны Гончарук. Это сертификат на 2000 гривен от лаунж-кафе Гранат. Очень рада, что я имею возможность участвовать в этом конкурсе, то есть создавать для них образ. Мы создали по эскизам организаторам, которые создают постановочные действия, мы создали им первый конкурс. То есть красные платья с белой это наша работа. Ну, так как мы являемся партнерами компании Шварского профессионал» в Одессе, соответственно у нас одно, один из подарков это окрашивание на любой цвет и вкус девушки-победительницы. За время подготовки к конкурсу с девушками работают профессиональные хореографы, режиссеры-постановщики, имиджмейкеры, фотографы и дизайнеры. Организаторы ставят перед участницами задачу раскрыть не только свою внешнюю красоту, но и внутреннюю. Организация, как всегда, на высшем уровне. Мне было приятно в очередной раз работать с замечательными людьми. Держать в том же русле, в том же темпе, потому что э, конкурсы такие необходимы. Это праздник однозначно. Я очень благодарна действительно за эту победу. Мне очень-очень приятно. В этом году как никогда было очень много участниц, и я считаю, что это очень здорово. Очень красивый конкурс, яркий, зелено хорошо, девушки очень старались. Реально, этот красота посот Украина, посот мира. Ну, конкурс прекрасный. Я рада, что мои украшения становятся какой-то частью каждой из этих девочек. Хочу пожелать всем дальнейших побед и с наступающими новогодними праздниками. Благодаря организации конкурса сегодня каждая девушка получает отличную возможность самореализоваться как модель и увидеть себя на подиуме. Новый 2015 год снова порадует одесситов и гостей города своими новыми завораживающими и зрелищными постановками в рамках конкурса красоты южная красавица и все с нетерпением снова будут ожидать фееричные шоу как настоящее торжество красоты и гармонии